Привет! Стиральная машина LG не пустой набор звуков для тебя, а поистине раздражающий набор звуков? Тогда смотри, как уйти от мучений и перестать слушать писклявую мелодию в конце каждой стирки. Поехали! Первым делом подходим к машине, включаем ее и зажимаем кнопку без складок и кнопку режим таймера одновременно. Ждем 3-5 секунд и отпускаем эти кнопки. Все, звука после стирки не будет. Машина просто постирает твои вещи и будет ждать тебя. Для того, чтобы снова включить звук, делаем так же. Машина подаст однотоновый сигнал, отпускаем кнопки. Готово. Пользуйся, заглядывай на канал.